Здорово, друзья, это Ник 86. В общем, новый объект. Коротко. Делаем полы, делаем стены. Но в этом видосе мы будем делать полы. Находимся на первом этаже. Вот, нужно их сделать теплыми и чтобы они не скрипели. Сейчас покажу, в каком месте они скрипят. Вот, слушайте, здесь звук. Где-то есть ямы, конечно, вот. И чтобы их не было, нужна толстая, хорошая фанера. Ну, в принципе, они больше-то нигде не скрипят. В общем, нужно скрыть, пропилить швы и каждую досочку стянуть. А после этого пойдет фанера либо десятка, либо двенашка. Мы это уже посмотрим, какую найдем. Ну и все. Ну что, ребята, процесс пошел. Начинаем все разбирать аккуратненько. Тут вот уже ламинат ложили на линолеум в качестве подложки. Вот, а здесь ДВП. Ну что, сейчас все аккуратненько снимем. И посмотрим, в каком состоянии полы. Вот эти доски, вы видите, у меня на канале, куда я их приспособлю. Да. Это у меня будет рабочая стенка у верстака напротив. Вот так вот я ее пошлю. И все. Зачем выкидывать? Правильно. И, кстати, делаем ремонт у человека, который смотрит наш канал. В общем, ребята, здесь слоеный пирог получается. Линолеум, ДВП, линолеум. Опять ДВП и потом только пол. Весело. Шумоизоляция была. Плюс еще прикручено все это вот на советские такие шурупы. Просто беда. Ну, в общем, еще один слой сняли. Вот оно, добро здесь. Остался вот снять последний слой. Это один и тот же хозяин делал, и второй слой, винты, эти шурупы, и тот, и этот. Ну что, ребята, а вот и доски, наконец-то пол. Так, смотрите, вон весь мусор валяется здесь. Конечно, канитель была то, что эти трубы были привернуты на плинтус. Из-под них очень трудно было их вытащить. Ну что, сейчас все это вытащим здесь, все эти шурупы. Начнем пропил делать. Сгорел диск. Расходник. А некоторые говорят, это не расходник. Расходник. Ну вот, ребята, как все пропилили. Теперь будем искать лаги. И засверлиться в них. Еще вот тут звук. Послушайте. От него тоже нужно избавиться. Как мы ищем лаги? Вставляем пилу, например. Упираемся в лагу и чертим, где она находится. Все, вот мы ее нашли. Вот так она идет. Потом ставим, например, можно линейку или правило уже посередине между этих меток. И очерчиваем. Все, мы попали в лагу. Здесь сначала просверливаем, зинкуем,
Потом только Не надо засверливаемся. линковать, здесь вот так она идет. Да, здесь, в принципе, так идет. Будем испытывать новый шуруповерт. Линковать фанеры будет. Ну что, ребята, сначала просверливаем. Так, просверлим только доску, но не лагу. И начинаем. Хорошая штука, я бы сказал. Мощненький. И легче, чем дрель. Вот давай по новой еще скажу то же самое. Следующий. Следующую. Так, стой. Теперь отцу записываем. Так, вот сначала, сейчас покажем, что мы делаем. Сверлим сверлом, смотрите. Вот видите? Вот, от края пару сантиметров. Вот. А потом уже саморезы заворачиваем. Даже может трещоточку. Прижимается как. Угу. Вот это вот очень мощный Вот. Фирма диол. Смоленск Так, Смоленск. Диолт. Диол, да. Делают в Смоленске. Вообще топ. Ну и так по всему полу. Да. Ребята, смотрите, какая производительность. Ускорять не надо. Раньше, помните, я с дрелью. Здоровая дрель такая была. А это хлоп. Все легенькое. Так, слегка нагревается, кстати, все. Чуть-чуть, да? Мощная штука. И, кстати, уже скрипы стали проходить. Помните, здесь был скрип? Сами Всё. себе дощечки тоненькие, жиденькие. Да. Скрипы Ну чё? уже ушли. Десяткой или двенашкой фанерой перекроется все. И все. Будет вот нормально. Ну, в общем, ребята, смотрите. Здесь появилась штукатурка, тоже на следующий видос. Полы. Здесь все то же самое, такой же многослойный пирог. Все убрали, все чистили. Теперь также нужно все пропилить. Тут вот где-то прям скрип был прям сильный. Уже забыл где. Доски мало где закреплены, мало. Они все вот так вот играют. По сути, даже хватает того, чтобы саморезами их притянуть. И, в принципе, там пины, там, можно сказать, и не надо. Можно задуть только на пороге. Ну вот, ребята, и теперь, как и там, прокручиваем каждую досочку. Ну что, ребята, все готово. На этом видос у нас заканчивается. Смотрите, ничего не скрипит. Все четенько. Так, потом... Еще раз повторяюсь, у нас видос со стенами и опять видос с полами. Ну все, всем пока, подписывайтесь на мой канал, на канал отца, все ссылочки в описании.